Всем привет! Меня зовут Вероника, и сегодня я для вас подготовила вот такие красивые слитки. Очень яркие, нарядные, симпатично смотрятся. Смотрите, такие вот слитки вяжутся из таких вот квадратиков. Получается 1, 2, 3, 4, 5, 6 квадратов таких вот. Смотрится очень красиво и хорошо сидят на ножке. Данные слитки я вязала из пряжи Alize Lana Gold Classic. Метраж в 100 граммах 240 метров. Вязала спицами 3,5 миллиметра. Для того, чтобы связать такие слитки, нам надо рассчитать наш квадратик. Давайте определим, какого размера у нас должен быть наш квадратик. Для каждого размера ноги соответствует своя длина квадратика. Я вяжу на размер ноги 39. Я сбоку оставлю вам таблицу, где для каждого размера ноги соответствует своя длина. В моем случае это 25 сантиметров. На растяжение я отниму 10%. И это у меня получится 22,5 сантиметра. Смотрите, 22,5 сантиметра это будет длина двух диагоналей по подошве. Две таких вот диагонали, одна и вторая такая же. Давайте рассчитаем, сколько одна будет диагональ. Мы наши 22,5 сантиметра поделим напополам. И это у нас получается 11,5 сантиметра. Вот эта вот наша диагональ в нашем квадрате должна составить 11,5 сантиметров. Давайте измерим. Вот диагональ моя 11,5 сантиметров. Далее нам надо рассчитать петли. Вы можете связать образец. Для данного моего квадрата я набирала на каждую сторону по 15 петель и одна петля в центре. Получается, здесь 15 я набирала, здесь 15 и одна петля по центру. 31 петля. Так как у всех плотность разная, вы смотрите под себя, чтобы наш квадрат соответствовал тем размерам, которые мы с вами рассчитали. Здесь главное, чтобы наша диагональ совпадала, вот 11,5 сантиметров. Сторона у меня каждая получается по 8,5 сантиметров. Одна сторона квадрата, вторая и так все стороны по 8,5 сантиметров. Для начала вязания я наберу на спице 31 петлю, две стороны квадрата и одна петля посерединке. И далее я буду убавлять по 2 петли в каждом лицевом ряду. То есть буду вязать нашу центральную одну петлю и 2 петли с каждого края, 3 вместе одной петлей в каждом лицевом ряду. Изнаночные ряды я вяжу без убавок. Давайте мы с вами свяжем вот такие красивые слитки вместе. На спице 3,5 миллиметра я буду набирать 31 петлю. Это у нас будет 15 петель с одной стороны квадрата, 15 петель с другой стороны квадрата и одна петля центральная. Получается 31 петля. Набираем петли не сильно туго, чтобы край наш был эластичен. Первый ряд в каждом квадрате идет базовый. Все петли вяжем лицевыми. Кромочную петлю на протяжении всего вязания всегда будем снимать. И далее все петли лицевыми. Последняя кромочная петля вяжется на протяжении всего вязания изнаночной петлей. Базовый ряд мы с вами провязали, и это у нас была изнаночная сторона. Теперь начинаем вязать наш квадрат. Выделяем центральную петлю. С каждого края у меня получается по 15 петель. 16-ю петлю я выделяю маркером. С одного края 15 петель и с другого края у меня получается 15 петель. Вяжем наш квадрат. Первую петлю мы снимаем и далее вяжем все петли лицевыми, не довязывая до маркера вот этой вот нашей центральной петли одну петлю. Вяжем вместе с кромочной 14 петель. Получается первая петля, вторая, третья, четвертая, пятая, шестая, седьмая, восьмая, девятая, десятая, 11,
12, 13, 14. Вот у нас получилась вот наша центральная петля, которая отмечена маркером. И мы не довязали до центральной петли одну петлю. Теперь вот первая, вторая и третья петля мы должны провязать вместе. Переснимаем на правую спицу первую и вторую петлю. Рабочая ниточка за работой. Третью петлю провязываю лицевой. Теперь первую и вторую петлю набрасываю на третью. У нас получилось убавление петель. Далее все петли вяжу лицевыми. Последняя петля кромочная вяжется изнаночной. Это мы с вами провязали лицевой ряд. Изнаночные ряды мы с вами вяжем без убавок. Все петли лицевыми. Первая кромочная петля снимается. И далее вяжем все петли лицевыми. Последняя кромочная вяжется изнаночной. Далее у нас обратно идет лицевой ряд, и также мы до нашей центральной петли не довязываем одну петлю. В каждом лицевом ряду мы будем вязать по 3 петли вместе. В изнаночных рядах мы будем вязать просто лицевыми петлями без убавления. И так мы будем вязать, пока у нас на спице не получится одна петля. Кромочную петлю мы снимаем, далее вяжем 12 лицевых петель. Вместе с кромочной это получится 13 петель. Вот наша центральная петля, и мы должны провязать 3 петли вместе. Центральную петлю и 2 петли с каждого края. Перебрасываем на правую спицу, не провязывая 2 петли, рабочая ниточка за работой. Третью петлю провязываем лицевой. Теперь 2 петли, которые мы не провязывали, набрасываем на третью. И теперь у нас с этого края должно также остаться 13 петель вместе с кромочной. Первая, вторая, третья, четвертая, пятая, шестая, седьмая, восьмая, девятая, десятая, 11, 12, 13. Далее изнаночный ряд мы с вами вяжем все петли лицевыми без убавления. Так мы с вами убавляем петли до того, пока у нас на спице не останется одна петля. После того, как мы связали с вами один квадрат, это мы связали вот этот вот наш квадрат будет идти по мыску. Далее нам надо связать один квадрат по подошве. Смотрите, как я повторюсь. Диагональ наша должна соответствовать нашим расчетам. Если она у вас не соответствует тем расчетам, которые вы рассчитали в начале видео, лучше сразу перевязать. 11,5 сантиметров. Каждая сторона моего квадрата равна 8,5 сантиметров. После того, как мы связали один квадрат, у нас осталась одна петля. Мы ее не запускаем, оставляем вот такой открытый, только обрезаем ниточку. Смотрите, впоследствии вязания, чтобы нам кончики вот наши не мешались, наборные кончики, я все кончики буду сразу прятать. Прячем самостоятельно любым удобным для вас способом. Далее нам надо связать второй вот квадрат по подошве. Оставляем вот на лицевой стороне маркер, и это у нас будет обозначать, что это наш первый квадрат. Набирать петли я буду по кромочным. С этого края я наберу 15 петель, с этого края 15 петель, и вот наша одна центральная петля. Вот смотрите, у нас идет косичка. Мы подхватываем только верхнюю дужку петли, одну дужку, не две, и набираем петли крючком. Первая петля, далее таким же образом. Вот за одну дужку петли. Вторая петля, третья петля, четвертая. И так у нас должно получиться с этого края 15 петель. 15 петель у нас набрано. Теперь вот у нас центральная петля. Мы ее просто надеваем на крючок. Далее, чтобы вам удобно было, можно сразу переснять петли на спицу. У нас должно быть вот 15 петель, это сторона квадрата, и одна центральная набрана. И также крючком мы набираем по вот этой вот нашей стороне также 15 петель. Четвертая и так далее.
Далее мы переснимаем также на эту спицу все наши 15 петель. Я все петли переодела на одну спицу. У нас получилось с этого края 15 петель, с этого края 15 петель и одна петля, которую мы оставляли. И далее вяжем так же само, как мы вязали первый наш квадрат. Для начала первый ряд у нас будет базовый, все петли лицевыми. Первую кромочную снимаем, далее все петли у нас идут лицевыми. Последняя кромочная вяжется изнаночной петлей. Далее нам надо отметить центральную нашу петлю. Получается, у нас с каждого края центральной петли должно быть по 15 петель. И приступаем к вывязыванию квадрата. Вяжем так же само, как мы вязали первый квадрат. Первую кромочную петлю мы снимаем. И далее мы вяжем, не довязывая, до нашей центральной петли одну петлю. Это получается, вместе с кромочной мы с вами должны провязать 14 петель. Все петли вяжем лицевыми. 2 петли я снимаю, не провязывая, рабочая ниточка за работой. Третью петлю я провязываю лицевой. Теперь первые 2 петли набрасываю на третью. Мы убавили 2 петли с вами с каждого края центральной петли. И далее у нас с этого края остается 14 петель. Последняя 14 петля вяжется изнаночной, так как она кромочная. Переворачиваем вязание, вяжем второй изнаночный ряд. В изнаночных рядах мы вяжем все петли лицевыми, убавлений никаких не делаем. Следующий лицевой ряд мы вяжем так же само, как мы вязали все лицевые ряды. Мы не довязываем до нашей центральной петли одну петлю. Получается, вот у нас идет центральная петля, и одну петлю мы с вами не довязали. И теперь вот центральная, одна петля справа и одна петля слева, вяжем все эти 3 петли одной лицевой петлей. Для этого 2 петли я переснимаю, не провязывая, рабочая ниточка за работой. Третью петлю провязываю лицевой, и теперь 2 петли набрасываю на третью. И так мы вяжем все наши лицевые ряды, убавляя в каждом лицевом ряду по 2 петли. Далее все петли вяжем лицевыми, кромочную вяжем изнаночной. И так мы с вами вяжем до того, пока у нас на спице не останется одна петля. Вот смотрите, у меня получилось вот этот наш перед, а вот это идет квадрат на подошву. Когда у нас остается на спице 3 петли, мы провязываем их просто 3 вместе одной лицевой петлей. Петельку нашу вытаскиваем побольше и оставляем. Ниточку я сразу обрезала, кончики по ходу вязания сразу все прячу. После того, как мы связали 2 квадрата, это получается вот один квадрат мы с вами связали, этот второй связали квадрат. Нам теперь надо связать вот этих 2 желтых квадрата по бокам. Петлю мы нашу оставляем открытой. Нам надо набрать петли по этой стороне 15, центральную петлю и по этой стороне 15. Это у нас на этой стороне получится один желтый квадрат. Так же само мы набираем здесь вот 15 петель по стороне, центральную петлю и по этой стороне 15. Это у нас получится второй наш желтый квадрат. Набираем петли, как мы помним, по кромочной вот этой вот косичке за одну дужку петли. Вот эта вот наша открытая петелька у нас остается. Мы ее не трогаем. Берем желтую ниточку и крючком набираем 31 петлю. Смотрите, я набрала с одного края квадрата 15 петель, центральная одна, и с другого края 15 петель. Открытую петельку я не трогала. И далее мы вяжем так же с вами, как мы вязали данные 2 квадрата. Первый ряд у нас идет базовый по изнаночной стороне. Мы его вяжем все петли лицевыми. Последняя кромочная вяжется изнаночной. Так же, как и в остальных квадратах, мы с вами отметим нашу центральную петлю. Вот смотрите, 16-ю петлю я отметила. И теперь так же, как мы вязали в остальных квадратах, мы будем вязать
3 вместе петли, это центральная, и 1 петля справа, 1 петля слева, одной лицевой петлей. Итак, мы будем убавлять по 2 петли в каждом лицевом ряду, пока у нас на спице не получится 1 петля. Смотрите, когда у нас на спице 3 петли остается, мы просто их вяжем одной лицевой петлей. Так мы вяжем, смотрите, 1 квадрат, и так же само с другой стороны вяжем другой квадрат. Вот это у нас будет 1 квадрат, вот это наш мысочек, и второй квадрат набираем по второй стороне. 15 петель набираем по одной стороне квадрата, здесь центральная, и 15 петель с другой стороны квадрата. И у нас получится вот наш мысок и 2 желтых квадрата с каждой стороны, слева и справа. Встретимся, когда провяжем 2 желтых квадрата. И у нас должно остаться 3 открытых петли. Вот это вот первая петля, которая у нас оставалась, и 2 желтые петли открытые. Ну вот, я связала 2 желтых квадрата. Так же само, как мы вязали и эти квадраты. Если показать на слитке, мы с вами связали 1 квадрат, 2 квадрат, 3 и 4. Теперь нам надо связать вот этот 2 квадрат по подошве. Вот смотрите, где маркер висит, это у нас будет лицевая сторона, вот это наш мысок. Нам надо связать вот здесь квадрат. Здесь у нас, смотрите, 1 открытая петля и 2 желтые открытые петли по бокам. Теперь мы с вами все эти петли поднимем. 1 петля, смотрите, у нас уже есть. Теперь по этой стороне набираем 14 петель. Получается 14 и 1 получится 15. Вот это вот наша будет центральная петля. По этой стороне также 14 и это будет 15 петля. Поднимаем петли по вот этим кромочным косичкам за 1 дужку петли. Вот смотрите, я подняла все петли. Открытые кромочные петли, которые у нас были, я также все пересняла на спицу. Вот у нас 2 желтые открытые были петли и 1 здесь вот посерединке. И теперь приступаем к вязанию так же само нашего квадрата. Первый ряд будет базовый, кромочную первую петлю мы снимаем. И далее все петли вяжем лицевыми. Этот у нас ряд идет по изнаночной стороне. Последняя кромочная петля вяжется изнаночной. Сразу также отметим центральную нашу петлю. Она у нас, как всегда, будет 16. И теперь вяжем так же само. В каждом лицевом ряду мы будем убавлять 2 петли. Кромочную петлю снимаем. И теперь мы должны провязать вместе с кромочной 14 петель, не довязывая до центральной петли 1 петлю. Переносим 2 петли, не провязывая, на правую спицу, первую, вторую. Третью петлю провязываем лицевой. Теперь первую, вторую не провязанные петли перебрасываем на третью. И далее также у нас должно получиться с этого края 14 петель. Последняя петля 14, это у нас кромочная петля. Мы ее вяжем изнаночной петлей. Переворачиваем вязание и вяжем второй ряд. Второй изнаночный ряд мы вяжем все петли лицевыми. Первую кромочную снимаем, последняя кромочная вяжется изнаночной петлей. Как мы помним, в изнаночном ряду мы убавления с вами никакие не делаем. Далее каждый самостоятельно продолжает вязать наш квадрат до того, пока у нас на спице не останется 1 петля. Убавляет по 2 петли в каждом лицевом ряду. Ну вот, смотрите, я вывязала квадрат, и у нас получилась вот это наша подошва. Квадраты стараемся вязать все одинаковые с одной плотностью. Вот смотрите нагляднее на готовом слитке. Так, вот эти все квадраты мы с вами вывязали, осталась вот эта вот пяточка. Переворачиваем, у нас осталась здесь открытая 1 петля. И мы будем набирать пяточку, смотрите каким образом. Здесь 15 петель наберем, это вот у нас центральная петелька будет идти. И здесь 15 петель наберем. И будем вязать
такой же квадрат, как мы вязали все квадраты, но не до одной петли, как мы вязали. Смотрите, как вот на этом слитке я наш квадрат вязала, пока у меня на спице не получилось 9 петель. После того, как у меня на спице получилось 9 петель, я начала вязать обвязку. Это для того, чтобы вот у нас пяточка не получилась слишком высокая, ну и все равномерно вот получается. Набирать петли я буду также желтенькой ниточкой, как вот у меня боковые вот эти наши квадраты. Вы набираете такой, как вы хотите. Хотите одним цветом все вяжите, но я буду пяточку вязать желтым цветом. Вот смотрите, я набрала 31 петлю. С каждого края по 15 и одна вот центральная. Я подняла открытую мою петлю. Вот таким вот образом выглядит. Первый ряд у нас, как мы помним, идет базовый по изнаночной стороне. Первую кромочную петлю мы снимаем и далее все петли вяжем лицевыми. Последняя кромочная вяжется изнаночной петлей. Это наша изнаночная сторона. Смотрите, второй ряд у нас будет идти по лицевой стороне. Первая кромочная петля снимается и далее вяжем все петли лицевыми, так чтобы до центральной петли у нас не довязана была одна петля. Вот смотрите, у нас вот идет центральная петля, и мы до нее не довязали одну петлю. Теперь 2 петли снимаем на правую спицу, не провязывая, рабочая ниточка за работой. Третью петлю провязываем лицевой. Теперь 2 не провязанные петли набрасываем на третью. Далее вяжем со второго края также 14 лицевых петель. 14 петля идет кромочная, мы ее вяжем изнаночной. Третий ряд у нас будет идти изнаночный. Кромочную снимаем и вяжем все петли лицевыми. Последняя кромочная петля вяжется изнаночной. И так мы вяжем, пока у нас на спице не получится 9 петель. Ну вот, смотрите, я связала до того, пока у меня на спице не получилось 9 петель. Изнаночную сторону я уже провязала, и это сейчас у нас будет идти лицевая сторона. Но мы с вами больше его не будем выше вязать. Теперь нам надо вот эти вот все петельки поднять по кругу. С этой стороны квадрата 4 петли у нас уже набрано на спице. Теперь нам надо добрать по вот этой вот стороне 11 петель. Получается 11 плюс 4, всего получается 15 петель. Это сторона квадрата. Вот здесь вот на стыке мы центральную петлю одну набираем. Дальше также 15 петель. На стыке одну центральную петлю набираем. Здесь 15 петель, одна центральная петля, и здесь вот у нас 4 уже есть на спице петли, набираем только 11 петель. Набираем все петли крючком и сразу переходим на круговое вязание. Я буду обвязывать мой следочек вот таким болотным цветом, не желтым. Вы смотрите, как вам больше нравится. Вот я набрала все мои петли по кругу. Вот таким вот образом у вас должно будет получиться. Теперь я буду вязать на спице также 3,5 миллиметра круговые длиной 40 сантиметров. Вы вяжете на таких спицах, которые вам удобны. Если вам также удобно на круговых, вяжите на круговых. Если вам удобно на чулочных, вяжите на чулочных. Далее мы с вами также будем вязать платочной вязкой петли, только также будем убавлять. Вот здесь вот на стыке мы будем провязывать 3 петли вместе. Вот это центральная петля и одна петля справа, вторая слева. Будем провязывать 3 вместе одной лицевой петлей. Первая наша убавка. Вот здесь вот будет вторая убавка наши эти. Вот это вот центральная петля и вот эти вот 2 петли. По бокам вяжем 3 вместе одной лицевой. И вот здесь вот третья убавочка будет идти. Получается 2 убавки по бокам и 1 по центру. Первый ряд у нас будет идти лицевой, и у нас будут идти все петли лицевыми. Я вот здесь вот, чтобы мне удобнее было, вытащу такую вот петелечку и буду вязать. Вяжу лицевыми петлями, не довязывая до центральной петли, одну петлю. Вот смотрите, у меня идет
центральная моя петля. И вот эти 2 петли по бокам, я их вяжу 3 вместе за заднюю стеночку одной лицевой петлей. Подтягиваем ниточку хорошенько, чтобы у нас не образовывались дырочки в вязании. Далее я также вяжу все петли лицевыми. Дошла до центральной петли, у меня осталось до нее вот одна петелька. Мы вот эту первую, вторую, центральную и третью провязываем 3 вместе одной лицевой. Далее также вяжем все петли лицевыми, не довязывая до следующей центральной петли одну петлю. Вот у меня идет центральная петля, мы вяжем 3 вместе одной лицевой петлей за задние стеночки. Смотрите, в начало, где мы начинали вязать лицевой ряд, нужно повесить маркер. В этом месте мы с вами начинали, я вот повешу маркер. Далее у нас будет второй ряд идти изнаночный, и вяжем все петли изнаночными. Убавления мы никакие не делаем, просто вяжем все петли изнаночные. Мы с вами провязали второй ряд до конца изнаночный. Далее третий ряд будет лицевой. И также мы в третьем ряду будем убавлять здесь вот на стыке цветов по 2 петли. Далее самостоятельно провяжем 4 ряда. Значит, третий лицевой, 4 изнаночный, 5 лицевой, 6 изнаночных. И у нас с вами должно вот получиться 3 дорожки. Вот смотрите. Первая, вторая и третья. После того, как мы провяжем вот такие вот 3 дорожки, мы с вами встретимся и будем закрывать петли. Вот смотрите, я провязала 6 рядов платочной вязкой. Первый ряд лицевой, второй ряд изнаночный, третий лицевой, 4 изнаночный. У меня получилось вот такие вот 3 дорожки платочной вязки. Здесь вот на стыке цветов я в каждом лицевом ряду провязывала 3 петли вместе. Одну центральную петлю и 2 петли справа и слева. Первая моя убавка была в этом месте, второе убавление в этом месте, и вот здесь вот третье убавление у меня было. И вот так вот, таким образом у меня сейчас выглядит мой следок. Теперь мы должны закрыть петли, спрятать кончики, и следок готов. Смотрите, каким образом я буду закрывать петли. Для этого я беру дополнительную спицу, первую петлю провязываю лицевой, вторую петлю также лицевой, и первую петлю набрасываю на вторую. Следующую петлю также лицевой, и вот первую петлю набрасываю на вторую. Закрываем не сильно туго, чтобы край наш был эластичен. Провязываем одну лицевой, теперь вот эту первую петельку набрасываем на вторую. Лицевая, набрасываем первую на вторую. И так мы будем закрывать до конца наших петель. Встретимся, когда закроем все петли. Смотрите, вот я закрыла все петли мои. Далее я вот обрезаю ниточку, протягиваю сквозь мою петлю, разровняем вот здесь вот край, чтобы не сильно туго было, но чтобы с ноги не спадало. И далее нам осталось вот спрятать кончики по изнанке, и следок готов. Итого вот 9 сантиметров наша пяточка. Как мы говорили, по подошве 22,5 сантиметра. Все расчеты у нас сошлись. После того, как мы с вами спрятали все кончики, закрыли петли, у нас с вами получаются вот такие вот 2 красивые следка, состоящие вот из квадратов, а выглядят очень красиво и нарядно. Надеюсь, что связанными следками вы довольны. Если вам понравился данный мастер-класс, поддержите меня лайком. Если вы не подписаны на мой канал, обязательно подпишитесь. А мы с вами встретимся в новом видео. Всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока.